Справы смысл возьмет верх. Правда на нашей стороне. И победа будет за нами. Ура, товарищи! Николай Магон.

мы ушли, ковыляя в, в Мы Вся команда цела и махнула, Пришла на честном стове, и крылья.

Друзья, не замерзли? Победа уже близка. Победа будет за нами. Дорогие друзья, мы с вами часть большой европейской семьи. Неотъемлемая ее часть. И я как гражданин своей страны, как патриот Украины, безусловно поддерживаю чаяние и стремление наших граждан к европейским стандартам жизни, к цивилизационным ценностям, к суверенной демократии, правам человека. Но скажите, разве такие базовые вещи демократического государства идут в какое-то сравнение с тем, что сегодня происходит на нашей центральной улице столицы? Самая прекрасная улица нашей Украины сегодня... Превращена просто в свалку. И вчера они докатились до того, что начали крушить исторические памятки. И знаете, в этой связи мне вспоминаются слова известного российского политика, первого демократически избранного мэра города Санкт-Петербурга Анатолия Собчака. Который сказал, революция революции! А памятники-то зачем болить? Вот так и у нас я как человек с высшим юридическим образованием, безусловно, выступаю и призываю органы, силовые структуры, обеспечить нормальную жизнедеятельность центральных органов власти. Государство должно функционировать. Дорогие друзья, настаиваю на том и подчеркиваю, что силовые структуры должны действовать в сугубо в правовом поле.